Короче говоря, тема эфира Дуслар, Туганлар, как говорится. Тут я буду с вами на связи максимум, потому что где-то что-то на зарядке. Ну, короче, сейчас будут вырубать свет, поэтому я должен буду подготовить фонарик. Меня видать. Вот так, чтобы меня было видно, потому что очень темно. Сюда не смотрите, на меня смотрите. Так, и в итоге... Итак, давайте начнем с приветствия. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, туганлар, дуслар, Башкортостан, Татарстан, Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, Туркменистан. Всем будет сегодня касаться этот эфир. Максимально репост, максимально. Присаживайтесь, чай-пай там, сүтлеп чай, мен де мына өзіме ясап алдым, короче. Будем чаевать, будем общаться. Но тема серьезная. Вот, брат его попросил кинуть по моим эфирам. Но я решил сделать не то, что скинуть просто объявление, а именно скинуть, так сказать, это в полный эфир, так сказать, обсудить об этом, поговорить об этом. Вот что-то в этом роде. Поэтому я сейчас только что загрузил это все в этот, как это, в ТикТок. Так что кто в ТикТоке сидит, тоже репост сделайте, там фотки, мотки. Хайырлы кеш туган, хайырлы кеш. Рахмат утырганларга. Справа только что было 25, но сейчас 104, слева 3. Вот, 2 канала я врубил на всякие пожарные. И как-то вот так. Будем вести эфир. Я для начала покажу вам, о чем будет речь идти. Покажу фотографию, которую мне прислал его, так сказать, брат. Вот. И будем посмотреть. Итак, этот человек уже разыскивается, оказывается, давным-давно, по идее. С 17 июля 2024 года его местонахождение неизвестно. Максимально я увеличу фотографию, чтобы вы сделали, ну, не знаю, ну, скрин, что ли. Вот этот. Если зайдете, у кого контакт есть, вы сможете его найти так. 33 человека справа, 4 слева. Короче, речь будет об этом человеке. Итак, прочитаю, так сказать, поиск ВКонтакте, который висит, да. Он жил в Питере, Кронштадт онлайн. Называется ВКонтакт, можете зайти, посмотреть. Вот как его загрузили там. Оттуда я читаю. Лиза Алерт, если помните, Лиза Алерт, поиск людей. Питер. Мумиджанов, я даже имя эфира сделал таким образом. Мумиджанов Рустам Нематович, прям адаш мой. 36 лет, 88 года, город Санкт-Петербург, 17 июля 24 года, его местонахождение неизвестно. Приметы. Рост 175, нормального телосложения, волосы светло-каштановые, глаза карие, одежда неизвестна. Помогите найти человека. Номер телефона вы даже можете туда позвонить 8 800 754 52 или 112. Ну, это понятно. Государственная эта тема. Внимание, помогите найти человека. Пропал Мумиджанов Рустам Нематович. Ориентировка на печать есть там. Тема на форуме. И кто-то загрузил. Евгения Джонни. Номер тоже 8, если он рабочий, не знаю, 8 960 24 64 560. Это чисто объявление мне скинули с поиска Татарстана. Итак, читаем, показываю паспорт. Паспорт его тоже скинули мне. Его паспортные данные, тоже скрин, максимально репост. У кого что есть, какие поиски, можете закинуть туда и максимально как бы понять хотя бы, где он мог бы находиться до пропажи, так сказать, пока он не потерялся. И вот, есть еще кое-какие данные. Есть машина 136-го региона, какой-то Hyundai, наверное. Машина тоже есть у него, была, точнее, да? Машина тоже есть.
Вот. И получается права, ну и остальные какие-то бумаги. Исходя от этого, исходя от этого, есть и номер телефона, максимально тоже вы можете заскринить. Ой, заскринить. Вот. Поэтому, что я хочу теперь сказать от себя? Что я хочу сказать от себя? Это дело мы 1000 раз с вами обсуждали об этом. Помните, в течение 2 лет я вам читал постоянно, там пропало, тут пропало. И зацикленность именно про Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, я вам тоже как-то иногда так мельком прозвучало, да, это тоже мы говорили об этом, но такого прям серьезности, да, ведь мы к этому не принимали. Почему? Потому что азиаты, так сказать, да, которые едут туда, они всегда верили, что они никуда не попадут. Никуда не попадут, никуда не пропадут. И вот в данный момент этот человек исчез, и реально никто не знает, даже и родители, и брат, там, никто не знает, где он находится. Поэтому мы должны понимать, что если такое происходит, в данный момент у нас в 21 веке пропадает человек, и 1,5 года его нету, это значит точно мы понимать должны, что это звоночек, или это забрали на войну, или где-то его грохнули, просто тупо грохнули. Или он сам просто не хочет выходить. Но это маловероятно. Сам не хочет выходить. Зачем, да? Вот. Поэтому мы должны максимально это все, так сказать, пройтись по всем каналам своим, так сказать. Я вот именно 2 канала сегодня своих открыл. Максимально его репостнуть, именно где вот есть данные. Да, ведь я данные закинул себе в телеграм-канал. Если что, вы можете оттуда достать, скопировать и так далее. И максимально об этом как бы, ну, распространить по другим каким-то внутренним каналам там России. Кто там, может, из Питера что-то знает, там, из Москвы там и так далее, по всем регионам, да, где что может, поиски какие могут быть. Поэтому вот в данный момент тоже вот окей. Вот. Поэтому мы должны понимать, что это такая, знаете, ну, непростая ситуация. Человек вроде бы адекватный, жил, работал, и бах, пропадает, да, и это звоночек. К чему звоночек? К тому, что всегда я вам говорил, узбекам, кыргызам, таджикам хватит ехать на войну. Я вам говорил, да, ведь? И тут, получается, мы даже не знаем, как человек куда пропал. Понимаете, вот странно, да, ведь? И тут мы можем догадываться, разные теоремы там строить, что-то мы можем говорить, но это все ерунда. Я не гадалка, да, так сказать. И мы не Аллах, чтобы узнать это. Поэтому будем молиться, чтобы он был жив-здоров и где-нибудь там чисто потерялся. Но, исходя от этого, у нас есть к этому, так сказать, эфиру максимально разные эти набросали мне люди добрые, так сказать, информации, которую я должен буду озвучить сегодня по, так сказать, по нашей теме именно пропажа людей, куда, что уходят люди. И вот это все сегодня я максимально по порядку, как мне скинули, так и буду читать. Поэтому в данный момент я написал, тоже в ТикТок тоже закинул, ну, в ТикТоке маленький такой короткий я объявление кинул, и там загрузил вот этот паспортные данные, загрузил то, что его ищут, и еще какие-то там разные бумаги. Вот, если что, вы можете оттуда тоже взять и распространить максимально по этому месту, потому что все-таки 1,5 года, и это не этот, ну как сказать, да, ведь взрослый человек, 36 лет, и это, я думаю, не игрушка, да, 1,5 года потеряться, и я думаю, это все-таки, наверное, забрали все-таки на войну. Потому что косякнулся, не косякнулся, криво посмотрел ментам, мы не знаем, да, но все это в данный момент будет упираться к войне, потому что просто так человек не может пропасть, просто так не может он пропасть.
Плюс еще и машины нету, как я понял, и машины нету. И машины нету, самое интересное, и машины нету, и права тоже, ну, короче, ничего нету. Это означает точно, что если человек пропадает просто даже вообще без вести, значит, машину куда-то загнали, или просто осталось там, где его взяли по личному. Я так думаю, да, взяли куда-нибудь его, загребли куда-то, машина осталась там, перегнали, может, в ГИБДД, или просто осталась там на улице, потому что таких машин заброшенных до хрена было и в Москве, подавно. Питер — это деревня огромная, поэтому мы должны понимать, что если есть люди здесь в дальнейшем близки к каким-то поисковым действиям из Питера, максимально это распространите, потому что, как бы, как сказать, да, человек с Узбекистана, и мы должны найти, как вот, ну, я считаю, что это мой долг, потому что если не мы, кто его будет искать? Люди 1,5 года так и так его ищут, но не могут найти. Может, вдруг, иншаллах, через нашу какую-то связь где-то мы что-то обнаружим. Поэтому, что я хочу еще сказать, что если мы не будем эти действия рассматривать, да, ведь таких действий очень много по Башкортостану и Татарстану, и не то, что даже по тем дебильным каналам украинцев, где постоянно они выводят этих, кого поймали, пленных, и начинают мозги канифолить. А у нас вот этого больно и нету. У нас такого и не может быть, потому что у нас одни зетники, всякая дрянь там. А если ты выйдешь вот таким эфиром, там, ищу кого-то там, да, нас загребут сразу. Поэтому только мы можем за границей такие действия создавать. Искать кого-то, что-то делать. И там внутри Башкортостана ищу тебя, Башкортостан, да, ищу что-то такое есть, да, ведь. Потом вот по Татарстану мне скинули тоже, тоже поиски, да, ведь. Но это все получается внутреннее, так сказать, внутренний, так сказать, народ, внутренний народ. А это получается гражданин Узбекистана. Поэтому тяжеловато будет это все, я думаю, загрузить туда. И то мы попытались загрузить сейчас в этот сайт. Бот написал я, с ботом мне вот так ответ дали. И получается, ну, как сказать, бот ответил по Татарстану, что и вот как раз вот это и отправил мне фото, где он этот разыскивается в этом ВКонтакте. ВКонтакте уже он уже давно выставлен, оказывается, в поисках. Поэтому мы должны это более, ну так сказать, жестче, да, разжевать. Почему? Это как раз таки та причина тем приезжим узбекам, особенно кыргызам, таджикам, которые думают, приехав в Россию, они там найдут работу, будут работать, и их никто не тронет. Но, туганлар, я вам скажу, ул заманлар бітті уже. Унутырға керек, ул заманлар уже все, тамам. Ул заманлар было, вот когда я не уехал еще до 22 года, это было. Что хотите, то и делали. Вот когда я чухнул оттуда 22 года, 24 сентября, после этого все это закончилось. Вы, может, там, может, чуть-чуть кайфанули еще, поработали, то все, но после этого все уже началось полный рост. Вот. Полный рост, и поэтому мы должны понимать, что если мы сейчас вот в таком случае, да, который именно вот мне поступила такая тема, да, ведь вот в данный момент я сам в шоке, как раз таки вот человек ушел, это его родной братишка. Он не стал себя показывать, почему? Потому что не стал он себя говорить. Вот, и в итоге, короче говоря, что я хочу сказать. Ну, как сказать, наверное, ему неудобно себя показывать. Это не тот уйгур, который тоже, ну, уйгур тоже себя не показал. Ну, суть в чем? Его брата я вот здесь знаю, я его увидел. Человек, так сказать, можно сказать, наверное, 2 недели пусть будет, да, ведь мы его знаем, ну, я его знаю 2 недели, да. И он молчал все это время. И потом говорит, а ты можешь что-то? И вот сегодня что-то разговорились, и вот он вот так, бах, сказал про это.
я охренел сам, если так подумать. Поэтому мы должны максимально это репостнуть и дать огласку, да, что вот с Узбекистана, с Кыргызстана, с Таджикистана, если люди идут, вы не думайте, что вы попадаете на расслабон. Вы не думайте, что вас никто не загребет. Любая причина вас загребсти сейчас для них легко, легче, чем даже раньше. Подбросить там вам пистолет, подбросить вам наркоту. Да с хрена чё, я же вам раньше читал об этом, да, ведь постоянно об этом мы говорили. Вот как раз по этой теме мы сегодня будем вот читать, что про эту тему я решил сегодня провести, так сказать, эфир. Это причина того, что пропал наш земляк, получается, узбек. И вдобавок еще мы добавим свои же еще новостные какие-то моменты. Но самое главное, здесь я хочу отметить, что если меня в дальнейшем кто-то увидит из Узбекистана, Кыргызстана, Таджикистана, вам еще раз повторяюсь, вы не думайте, что вы проскочите в России и будете жить классно. Вы не думайте. Поэтому лучше или сидите дома, не приезжайте, мозги не канифольте и тупо просто сидите. До этого, помните, один эфир был, я смотрел, эфир у опять Золкина, Молкина, и у кого он там сидел. Нет, ну, у какой-то женщины сидел один узбек, тоже с Узбекистана, говорил, я сам не знаю, зачем приехал. Оренбург он приехал, потом его в Казань, потом туда-сюда, короче, и обещали работу, там будешь зарабатывать, и он попал уже пленный. Вот такая же херня, понимаете? Поэтому, когда вам говорят, что не, мы не попадем туда-сюда, да вы откуда знаете?